Ты придумал весьма хороший план, Фалько. И он бы у тебя получился, если бы не одно обстоятельство. План? Я не понимаю, о чем ты говоришь. Правда? Ох, ну тогда давай я напомню тебе. Ты, Фалько, из бедной семьи простых торговцев. И вдруг тебя замечают. И не кто-нибудь, а сама королева. И ты думаешь, что если королева забеременеет, то, возможно, у тебя появится шанс стать королем, а твоя семья вырвется из нищеты. Ты беременна? Была, но теперь уже нет. Неужели ты... Что, избавилась от твоего дитя? Да, я оборвала беременность. Твой план не удался. Обычно за такие деяния любого другого любовника ждала бы смерть. Но... Я пощажу тебя, Фалько, и дам тебе возможность в течение нескольких дней покинуть мою столицу и город. Но помни, если ты вздумаешь где-то что-то сказать лишнее, то смерть всегда ходит где-то рядом. Но почему я не могу остаться и так же любить тебя, Веста? Что между нами стало? Это не твоего ума дело, Фалько. Я все сказала. Через несколько дней моя стража навестит твою семью, чтобы убедиться в том, что ты покинул стены моего государства. Тогда прощайте, Ваше Величество. And I will hold you tight like the moon in the arms of the sky. And I will keep you warm. I will build a fire in this house. And I'll build a fire, you fetch the water, I'll lay the table.